Иду. Попросили таксиста подождать нас 5-10 минут. Я говорю, да не, уже 10-15. Да что там делать? В итоге мы постоянно идем все выше и выше за красивым видом гусей. Офигеть. Можно войти в кадр. Хотя сфоткаешь быстро катастрофу? Ну красиво же, да? Красиво. Можно идти дальше. Но на самом деле нельзя, потому что нас машина ждет. Но это кайф. Давайте нам сюда. Диснейленд, давайте нам сюда. Типа Формула-1, давайте нам сюда. Все такое. Янта вид из подъезда. Прикольно. Прикольно. Прям очень похоже. Большая такая.